Все, выставка открыта. Александр Дзивитаев открывает выставку, посвященную жизни своего отца, известного летчика-истребителя Михаила Дзивитаева. В этом году 65 лет, как ему присвоили звание Герой Советского Союза. Выставка называется «Как становятся героями». Но на самом деле это выставка о том, как герой стал героем Советского Союза. Здесь этого материала это всего лишь, наверное, сотая или тысячная даже доля. И относительно известного, относительно неизвестного. Вот на этих стендах работа, которая ведется в рамках фонда памяти по программе президентского гранта. Она еще продолжается. Находим новые вещи. О подвиге Михаила Дзивитаева знают все. Во время Великой Отечественной войны он командовал звеном истребителей, попал в плен. Вместе с 9 узниками концлагеря угнал немецкий бомбардировщик. На борту были и секретные документы противника, информация о разработках немецких ракет. За подвиг в 1957 году ему присвоили звание Героя Советского Союза. Есть сведения о том, что Михаил Петрович Дзивитаев, рассказав Сергею Павловичу Королеву о деталях использования радиооборудования, размещения производственных площадей на том острове, где он находился в заключении в концлагере, внес значительный вклад в развитие ракетостроения. Выставка приурочена к 65-летию присвоения Михаилу Петровичу Дзивитаеву звания Героя Советского Союза. И символично, что в этот же год 65 лет космической эры. На стенде цифровые копии статей о герое, опубликованные в 50-х годах в «Советской Татарии», «Литературной газете» и «Советской авиации». Эти материалы – настоящий раритет. Они хранятся в госархивах. На выставке представлено 30 экспонатов. Это фотографии, книги, модели самолетов, на которых летал герой, и другие. Самые интересные экспонаты выставки – это личные вещи Михаила Дзивитаева. Вот эту куртку он купил в Румынии на первую зарплату младшего лейтенанта. Послевоенная жизнь Дзивитаева была не менее драматичной. 12 лет его продолжают вызывать на Черное озеро. Это место расположения органов НКВД. По-прежнему его подозревают в том, что он выполняет какую-то особую миссию Люфтваффе, так называли летчиков фашистской Германии. Превознемогая эту обиду, он продолжает выполнять свой долг обществу. Так он считал свою работу в обществе знания. С просветительской деятельностью он объездил весь Советский Союз. Он написал книгу, автобиографическую книгу «Побег из ада». И он считал своей обязательной задачей и служением народу продолжать рассказывать о том, каким образом вот эта война, изнанка войны повлияла на людей, ломала их судьбы, но не ломала их как личности. Про Дзивитаева слышала, но не в таком большом объеме. Мне очень понравилась экскурсия в музее. Про Дзивитаева я слышала на уроках истории. Из-за его храбрости он может стать моим кумиром. Показали на выставке и документальный фильм «Догнать и уничтожить», посвященный герою. Если бы Михаилу Дзивитаеву нагадали такую судьбу, он никогда бы в это не поверил. Сирина Сахапова, Адель Миндубаев, ТНВ, Зеленодольский район. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.